Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна, а також Чорноморську телерадіокомпанію. у студії Костянтин Крупський. У нас далі такий музична сторінка з нами в студії Український звукорежисер і музичний продюсер Володимир Бабешко. Доброго дня, Доброго дня. Іван. Ми зазирали у стрічку новин, і тут можна передивитися за останніми подіями. Ви слідкували і навіть висловлювалися з приводу концерту Ані Лорак. Разом із вами щось висловлював Алан Бадої. В Святослав Вакарчук і багато багато інших. І всі хто зараз знаходиться в Україні, вони дотримуються такої думки, що ці концерти або не треба було проводити, або взагалі не треба було співати в Росії і. Хочеться узнать ваше мнение вообще, що ви думаєте по цьому mm -hmm. поводу? А, Ви перейшли на недержавну мову. А нас дивиться схід також а, так, напевно? Нас дивиться вся Україна, і до того ж, Крим також. О, тоді перейдемо на, на ворожу так. мову. Так я думаю, що вот... Чтобы объяснить правильно, Знаете, я не хочу э, называть имена э, этих артистов, кто бы там не был, потому что это мои коллеги, я с ними очень долго работал. Я бы хотел бы э, вам объяснить такую позицию, и пусть наш зритель, уважаемый, сам для себя сделает э, выводы. Mm -hmm. Вот у нас пришла беда на Украину. Беда большая, можно назвать это даже войной. Может, может это неофициально, неофициально, но это война. Гибнут люди и так дальше, и тому подобное. И вот э, российские, украинские э, э, исполнители вот, заняли определенную позицию. Возьмем, возьмем российских исполнителей. Да? Первая категория, они поддержали аннексию Крыма, начали обзывать э, как говорится, фашистами, бандеровцами и так дальше. Это известные люди Кобзон, Валерия, Ахлобыстин, Пореченков, вот, проявился, да? Вот определенные, это их позиция, вот, и так дальше, и подобное. Вторая категория российских артистов, они набрали вот воды и перестали к нам приезжать. Ничего не сказали. Это, на там, Киркоров, Басков и вся поп культура да? да то есть они перестают приезжать по непонятной причине может им стыдно стало потому что все это время они здесь хорошо кормились получали хорошие гонорары как mm -hmm. говорится да а может они боятся но боятся не нас не украинцев а боятся своих которые их же заклюют, что они поехали сюда на концерт. И третья категория это люди, которые артисты поддержали Украину, это Макаревич, это Би-2 и так дальше, ну и всякие киноартисты, да? Uh -huh. Тут все понятно, да? Вот пум-пум-пум. Возьмем украинских исполнителей, да? Первая категория, это люди, которые, разумеется, патриоты Украины, Океан Эльзе, Руслана, ВВ, которым запретили въезд в Россию. Правильно, Я же, да? Я просто про Эльзы не слышал, вот что им. Запретили с... въезд, да. Но Зап... зачем им нужно, чтобы там кричали в России слава Украине, да, это и так дальше. Mm -hmm. Это все понятно. Первая категория конкретная позиция. Вторая категория тоже набрали в рот воды, наша поп, которые ни туда, ни сюда непонятно притихли, да, но не высовываются. А вот третья категория непонятная стала, потому что вот э, они решили, что это, это ряд артистов, что можно работать и там, и тут. Но не получится и там, и тут. У нас идет война, понимаете, и так дальше. Потому что если те артисты, которые появляются там, организовывают концерты тут, то, разумеется, будет ряд эм, публики, число которое их любит, но есть, которых и, их и не любит, потому что у них, может, погибли отцы, отцы какие-то братья. Ну, понимаете, да? И это их раздражает. Отсюда выход. Стоит ли этим артистам э, создавать прецедент, провоцировать для того, чтобы, как говорится, вот сталкивать эти, э, эту публику? Тем более, что кому-то это очень выгодно. Разумеется, есть проплаченные люди, которые принесут сразу камеры и так дальше, и снимут это и это будет очень хорошая картинка для ОРТ, для РТР. Вот видите, как э, издевается над э, украинскими исполнителями. Тем более, что вот на концерт этих исполнителей вот э, был, по-моему, в Одессе концерт и пострадали люди там побили милиционеров побили тех и так дальше. ни одна песня ни, ни один концерт не стоит того чтобы страдают люди это уже не концерт понимаете потому что да. потому что музыка должна нести мир и любовь и артисты себя объявляют голуби мира вот был прецедент ну вот голуби мира прилетели в Киев Снова создают концерт, снова есть провокация, снова приходят недовольные. Потом снимаются с постов милиционеры 300 штук, чтобы охранять голуба мира. Понимаете, вместо того, чтобы ловить бандитов, и, которые по Киеву бегают от диверсионной группы, нужно охранять э, какого-то артиста, который создает провокационный концерт. Кому это нужно? Непонятно. И я себе, честно говоря... Трудно представляю, что новогодний огонек, который будет идти с России, на одной сцене с Кобзоном, с Валерией и тот же Пареченков будет рукой махать, будет петь какой-то наш э, артист, который носит еще звание на, народного артиста Украины. Вы себе можете представить такую картину? Я, честно говоря, да. Это снова будет провокация, которая будет вызывать возмущение. Так не стоит ли в этому голову мира не летать, не гадить, а как-то утихомириться и просто вот переждать, посидеть, или же в конце концов уехать какую-то или в ту или в ту страну, вот мне так кажется. А, у нас есть а, видео, не очень хороший звук, да. а, съемка любительская, но ну, видео видели все а, с концерта Ани Лорак, это, по-моему, был вот первый день, там же было два, два, да. два дня. Да. А, один был день, а, в основном действия происходили на сцене, а второй день а, действия происходили уже с милиционерами. Mm -hmm. Давайте смотрим видео. Да. Ощущение такое, что люди, которые пришли уже э, в зал, да. они э, были против Мирошниченко, который стоял на сцене. То есть они его сгоняли, э, уйди, ну, дай, Подождите, дай, дай, вот посмотри. в зале были те, кто любит этого исполнителя, а на сцене был представитель, который не любит ее, который был возмущен. И они имеют право, и он имеет право, mm -hmm. как э, гражданин Украины. Ему не нравится, что он. Что, что этот артист поет там, а те любят этого артиста, но это провокация. Сталкиваются два артиста, понимаете? Но если бы... В... Oh, две публики, извините. Две <с>: 네. да. Провокаторов по сравнению со зрителями 1% был. Вот, а, они пришли и сделали провокацию. Если бы их не было, все бы прошло спокойно. Билеты уже куплены. А и... вам не кажется странным, что в Палаце Украины проходят концерты Натальи Могилевской. Вот недавно был Гарри Кричевский. Еще куча концертов, и все спокойно. Ни милиция, ни драк, ничего. А почему-то именно на этом исполнителе получается какая-то э, непонятная штука. Почему? Ну, а, ну подогревалась э, обстановка и как бы вот атмосфера э, э, до еще этого концерта. Разумеется, потому что есть силы, которые заинтересованы, которые нужны. Нужна была картинка. Я же вам говорю, это mm -hmm. вот для того, чтобы это было показано у России буквально сразу же. Вот что творится, как издевается над голубем мира. Вы понимаете, да? А То есть, это акция Мирошниченко. Я не знаю, мне а все это равно, да. кто такой Мирошниченко. Я знаю, что есть публика, которая нравится артист, mm -hmm. и публика, которая не нравится, которая возмущена, и они приходят с тухими яйцами, и вот и сталкиваются с той публикой. Это провокация, понимаете? вызвана определенными действиями артиста. Да. А, а мне там Мирошниченко там, или кто там, или Порошенко, мне все равно. Для меня это публика. Давайте не будем политизировать. Есть Хорошо. публика довольная и недовольная. И хочу сказать, что, к сожалению, та публика, которая, на мой взгляд, была, это публика, которая до сих пор не понимает, что происходит у нас в стране еще. Да? Они думают, как купить шестой iPhone и когда же, на наконец, выйдет седьмой. Вот их проблемы в жизни. Знаете, они же не понимают, что творится кругом. Они над этим не думают да обидели вот, вот обидели вот кумира понимаете Хорошо. У нас есть вот по поводу Пореченкова высказывание Атара Кошанашвили, да. который очень долгое время спокойно проводил у нас здесь телешоу, да, да. танцы там со звездами, да, да. Там, были, там или там май, майданцы, там это самое. До апреля месяца шоу Педан Притула шоу на новом канале приглашала его в качестве гостя. Вот я смотрел в ютубе Да, я лично работал с ним вот. на проекте. То есть да. вот получается, что давайте послушаем, что говорит Атар Кошанашвили мы по да, поводу интересно. поступка Пореченкова, да. а да. потом уже поговорим, наверное, об да. еще одном артисте. Не вопрос. Слушаем. Я очень люблю Михаила Пореченкова. Я очень ценю его как актера. Он не поехал туда дразнить кого-то, злить кого-то. Потому что он слишком добрый для этого человека, он слишком мягкий для этого человека. И вообще наказывать артистов суть преступления. Наказывать артистов за любое деяние грех против истины. Потому что Михаил Паричников сделал достаточно, чтобы его не обвиняли в том, что он агрессивный. Запрещать фильмы из-за того, что вам не нравится отдельно взятый Паричников. Это абсурд, конечно. И понятно, что те, кто сейчас правит в Украине, не руководствуются здравым смыслом. Запрещать фильмы, книги – это фашизм. Вот мое официальное заявление. Точно так же можно сказать и про концерт Ани Лор, да? Запрещать Ани Лорак. А, думаю, никто что... не запрещал. Вот. А, Она же провела концерт, по-моему, никто не запрещал. Просто столкнулись довольные и недовольные, недовольные uh -huh. фанаты и не фанаты. Что касается комментария Атари, я бы просто хотел выяснить, вот то, что он стрелял с автомата, это кадры из какого-то фильма? Это снимали фильм, или это было… Я понимаю Вот вашу, он вашу не объяснил ирогию. вот этот вот момент. Если это было просто снимали кадры какого-то художественного фильма, тогда ну, ничего страшного, вот. Он стрелял холостыми там куда-то, это был какой-то фильм. Но если это было правда, что он стрелял по украинским солдатам, тогда я. У меня нет слов тогда. Извините. А, хорошо. Это добрый Миша, как он сказал, да? Который... Ага. Добрый Миша, который стреляет с пулемета. А, есть еще один а, артист а, украинский это Валентин Стрикола. Да. Uh, который сказал, что они хотели бы, наверное, в следующем году где-то на полгода вообще прекратить uh, всякую uh, деятельность, uh, потому что они объездили uh, с большими турами города Киев, Минск, Москва, Питер. Да. Цитирую: "Мы давно рискуем выступая в России, уже большой тур откатали", признался uh, музыкант. Раньше должны были быть концерты в Сочи и Анапе, но организаторы uh, арендовали федеральные площадки. А заведуют там администраторы совковой закалки. Вызвали меня и потребовали исключить маты. Ну это это хорошо, это там ну, про это, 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 это издержки. То да. есть Валентин Стриколов вот одумался, да, получается, и з -з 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 отменяет концерты на ближайшие полгода. Будет переходить с категорию тех, кто и вашим и нашим, в категорию тех, кто набрал в рот воды, получается. Вы выходит на как вам второй уровень. Вы понимаете, да, для музыкантов, для артистов сейчас тяжелое время. В Украине нет работы и нет концерта и так дальше вот и что голод не тетка а как выживать mm -hmm. вот потому каждый я не хочу никого осуждать каждый решает для всего для себя сам и mm -hmm. хочешь ехать туда в Россию с которой у нас сейчас непонятно какие отношения да езжай только я хочу чтобы в моей стране, где я родился, не было провокаций и не страдали люди. Не били милиционеров, милиционеры не били тех людей. Я хочу, чтобы это не было. Потому что музыка — это мир созидания любовь, а не провокации и драки. Вот что я хочу. Если это будет все проходить безболезненно, ну, ради Бога, работайте там, работайте там. Не все же все России плохие. Да? Почему для, там нельзя давать концерты? Не, не все плохие. Да, а, но есть там, Страна сколько там? 120 я миллионов? Я вас да, умоляю, да. Допустим, или да, там? не может быть все быть. Не у... все. Ну, конечно, не двинутые на всю свою голову сейчас после канала 24, потому что я посмотрел канал 24 пару часов, и я понял, что я сам готов взять автомат и пойти после этого. Я выключил его, понимаете. Но вот. Но надо как-то включать мозг в конце концов. Ну, вот мозг, э, у него есть две кнопки: он и OFF. Вот, по-моему, сейчас. Оф стоит, надо как-то он сделать хотя бы кое-кому. А, хорошо, сейчас к нам не приезжают практически. Они боятся, боятся. Они боятся не нас, они у нас очень любят, они очень любят наши доллары, которые мы им даем за гонорары. Они боятся, что там, и, ах ты был на Украине, как макаревича да, угу. ты не получишь никакой работы, они ни за какие деньги не хотят к нам ехать. Про работу, про вашу хотел поговорить. Да. Вот сейчас на Украине, в связи с тем, что концертов меньше или они больше благотворительные, да. есть вообще возможность заработать где-то на чем-то, с кем-то? Очень сложно. Очень сложно, потому что просто у народа нет денег и не до гульбы сейчас. Понимаете, был период, когда вообще столько народу погибло. Ну как, какие концерты могут быть? Я знаю, что куча артистов ездили туда, в Славянск, и для народа поддерживали бесплатно и так дальше. А куча народу, в том числе и народные артисты Украины, пиарли, что я перевел и перевела средства для бойцов и так дальше. Не нужно об этом говорить, надо это молча делать тебе воздастся. А если ты это кидаешь в интернет, я переведу от конца это деньги, это пиар. И очень низкий. Очень. Надо тихонько делать и никому бы это не говорить. Потому что я знаю исполнителей, которые это не афишируют, но это делают давно. Угу. Всегда. И в детский дом завозят теплые вещи и так дальше, и дают деньги и так дальше. Это для себя, это с чистой совести нужно делать, Они об этом. Вы знаете, я вчера перевел 100 гривен в пользу это самое, Понимаете? Кстати, надо еще смотреть за пресс-аташе каждого исполнителя, потому что пресс атташе одного из исполнительниц заявил, что мой исполнитель ⁇ голуб мира ⁇ понимаете, и он не поддерживает политику украинской армии, потому что э, вот, у, у, у этого исполнителя другое понимание, что такое мир. Вопрос такой. А какую политику, какую армию тогда поддерживает этот исполнитель, ну, видимо, нося звание народной артистки Украины. Видимо, никакой не С той поддерживаем... страны, которая тебе вырастила, кормила тебе ты кушал хлеб этой страны. Так почти, тебе не нравится политика украинской армии, так назови, какая армия тебе нравится. Имя этой армии, если не поддерживаешь политику украинской армии. Но, это, но я, я думаю, что это все-таки не артист сказал, а пресс-аташе, который вообще без, без мозгов. А мозг в состоянии он. Он. Он, да. А нет, оф, оф, Да, вот, Вы как музыкальный продюсер? Вы работаете сейчас с артистами? А с какими? В каком направлении? Да не с какими. Но с какими сейчас можно артистами работать? Нет, у меня есть мои артисты, с которыми я продолжаю сотрудничать, но сейчас работы нет и быть не может. Надо сейчас переждать, готовиться. Надежда, что будет все хорошо. А, хорошо, и я понимаю, что жить надо на какие-то сбережения, заработанные немножко. Да, а, разум... разумеется, раньше. надо было думать раньше, вот, а, а не покупать шестой iPhone. Я все-таки к айфону, потому что я встречал столько народу, который, а когда же седьмой выйдет? Ребята, ну вы включите телевизор. Посмотрите, что делается. Да? Люди голодают некоторые, не хватает даже на пропитание. Вот, а когда седьмой айфон, ну, это Бог им судит. А если дальше вот, вот развивать тему, если вы не против, да. по поводу вот концерты в Россию ездить нельзя, потому что мы с ними и воюем. Неправда. Я не сказал, что в Россию нельзя. Можно куда угодно, но нужно просто для себя выбрать. Определиться. Определиться, да. Если твои концерты не наносят никакого вреда твоей стране, из-за этого не бьются люди не течет кровь, девочкам ногу сломали там возле Палаца Украины. Mm -hmm. То, пожалуйста, ездить их никто вам не запрещает. Это ваш выбор, куда ездите. А в конце концов, почему вопрос о России? Если ты артист, если ты творческий человек, почему ты не можешь поехать в Европу и завоевать Европу? Куча стран есть, mm -hmm. других. Если ты действительно артист, ты должен завоевывать весь мир, а не только определенно какой-то... Э -э культуру, которая, на мой взгляд, ущербна и сводится к частушке и так дальше, потому что ну, легче всего ее завоевать, спеть частушку под баян и все. Мне кажется, что провокаторов-то специально и э, наняли для того, чтобы показать хорошую картинку в России. Конечно, это для них, вы же понимаете, у них пропаганда очень сильная, да, потому не надо им давать повод. Угу. А хорошо, а можно ездить в Россию и зарабатывать там деньги? строить дома там это дело лично я лично не поеду потому что я все-таки патриот своего мне, mm -hmm. мне как-то будет стыдно во-первых перед своими людьми и ну я бы поехал как диверсант зарабатывать и вывозить оттуда валюты и привозить на украину может быть это даже и хорошо почему бы нет а никто из россии не обращался к вам за помощью как музыкальному продюсеру вот молодой хороший мальчик там девочка постоянно а, да а... Я, я же со всеми звездами переработал собственно говоря, да. и всех Вы сейчас знают. в связи с этой ситуации отказались бы если обратились бы нет ни в коем случае это творчество имеет какое-то отношение понимаете если я знаю что вот что этот артист не считает меня э, жида фашистом да и ко мне нормально относятся, вот я сейчас с Лаймой Вайкули очень плотно работаю и так дальше, то почему я с ним творчески не могу, это же творчество, это имеет отношение к политике. Если он нормальный, он нормально относится к моей стране, я нормально отношусь к его стране, то почему бы нет? Только нормально, по-человечески, а не вот так вот, понимаете, вот. А, було дуже цікаво з вами поспілкуватися у прямому ефірі. Дякую добре, що, що... ми з закінчимо на державній так. мові. Дякую, що тому, що Мішенченко міг би нас звинувачити тому, що ми не патріоти України, <гум> і прийшов би сюди, і би сюди. Буде. Але повірте, я би з ним всі би поговорив би. Ми говорили з ним, і, і... ви знаєте. Я його підтримую як громадяна України. Він має право. Ну я не підтримую його методи. Методи трошки вони порушують закони. Методи погані. Але як громадян України, він має право висловити своє відношення до людей, які створюють провокації. Ну, так. він може вийти на площу і висловити свою думку. То я можу. Ви можете так. Володимир Бабешко висловив свою думку у прямому ефірі телеканалу Соціальна країна, український звукорежисер і музичний продюсер. Дякую вам Дякую що вам. завітали. До до телеглядачів на телеканалі Соціальна країна, а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії, Ми ще повернемось.